Так, все здравствуйте. Здесь вот такой катерок проплывает. Его в самом деле телефон показывает круче, высветляет некоторые вещи и прям даже интереснее и круче. Вот, у меня здесь еще костерок, вот такой костерок. Вот. У костерка сегодняшнее, в общем, расскажу маленькую историю сразу. Вчера я здесь вот на этом же самом месте так, заканчивается у меня уже скоро это то есть уже к концу идет, там что-то какие-то, там упражнения какие-то делаю. Один на пляже. И смотрю, идут какие-то люди. В общем, я так внимания не обращаю, потом они ко мне подходят. Это, оказывается, совсем молодой парень, совсем молодая девушка. И такие меня спрашивают: а у вас есть розжиг? Я такой говорю: нет. А как вы разожгли? Говорю, взял, нашел бересту, палочки положил сверху и зажег. И зажглось? Конечно. Короче, я ему говорю: да я, если что, сейчас туда побегу, вам могу помочь. Такие: да не, мы далеко. Короче, действительно, я посмотрел, когда я бежал, я там нашел группку молодых людей, которые туда что-то пришли, там какие-то, что-то с ними было, какие-то банки с водой, я не знаю, там, видимо, хотели посидеть. Костер не разожжен. И мне было некогда, я уже спешил в магазин, думаю, сами отказались, ладно, я побежал дальше. Они как-то тоже светить на меня начали фонарем в глаза, как-то тоже не очень приятно. В общем, мораль той басни-то в чем? Люди без розжига уже не могут разжечь костер на пляже, где куча каких-то мелких дров, где береста есть, все сухо. Да. Так что вот, такая вот история. Так, опять к нашей политике. Снова и снова возвращаемся. Сегодня вот там интересно прошло информация о том, что уже в Германии уже недовольны Мерцем. Уже, я думаю, уже какое-то время недовольны Мерцем. Это канцлер Германии. Так, кстати, еще вспомнил, Мерц предложил сделать Урсулу фон дер Ляйен президентом Германии, по-моему, с 2027 года. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Это рука руку моет. И, то есть, вот, я сейчас это дорасскажу. Сейчас основную мысль-то скажу. В общем, фишка в том, что я уже несколько раз объяснял, что в самом деле Мерц это такой типичный руководитель от глубинного государства. Причем, того самого американского глубинного государства. По очень простой причине. Я сразу это понял. Во-первых, уже давно к власти в странах Европы приходят люди именно американского глубинного государства. Это было понятно. Вот есть передачки такие, серия передач была, программа «Куклы наследника Тутти». И в одной из программ они прям как раз объясняли биографии лидеров Европы в то время. Это было, не знаю, где-то, по-моему, осенью не прошлого, а позапрошлого года. Вот. И там вот было, когда вот это все собрали,
ну вот в такой-то стране, такой-то, вот такие-то связи с Америкой, там учился в Америке, либо там связан с какой-то организацией там американской и так далее. Ну то есть там выходило так, что почти все, ну как бы практически все руководители Европы так или иначе были связаны с Америкой, ну имеется в виду связь какая-то, ну вот я говорю, например, образование. То есть американская это уже такая вот связь, там уже как бы человека как бы вербуют в определенном смысле, мягкая сила, вот. Либо там какие-то вхождения в какие-то организации и так далее. Ну то есть вот прямо явно показали, что Европа фактически захвачена глубинным государством. И, соответственно, это глубинное государство, в частности и через Европу, вот это вот противостояние с Россией-то создавало через Украину, да и не только через Украину, там что, и Грузию можно вспомнить, там, Армению, там что-то сейчас с Азербайджаном какие-то проблемы начались. Постоянно же разводят, вот России создают ей какие-то конфликты, напряжение, вот. И вот, соответственно, ясно показали просто на фактах, что вывод очень простой. Я прям четко увидел, что действительно ну, вот все лидеры европейских государств так или иначе были каким-то образом связаны с Америкой. Ну и там я говорю, что там уже домысливается, что с глубинным государством, потому что понятно, что ими там манипулируют там различными способами и тем, что они это, и там, и я думаю, и шантаж там используется и так далее, из рукава все вытаскивается, какие-то давления и так далее. Вот, поэтому, да, а про Мерца очень простая штука. То есть, ну, там он даже сегодня объясняли, что в Германии его называют канцлером иностранных дел. То есть канцлер иностранных дел это в смысле в том, что человек занимается чисто внешней политикой. Основную своей деятельностью избрал внешнюю политику и совсем забыл про Германию. А в ней там, конечно же, копятся и копятся социальные проблемы, экономические проблемы и так далее. Кстати, тоже сегодня сказали, что в Германии открыли самый большой в Европе завод патронов. Отлично. Все отлично. Германия, Европа продолжают усиленными темпами милитаризироваться. То есть, как бы, поэтому, конечно, все это надо держать в голове. Вот. Ну и, соответственно, каким образом Мерц является ставленником глубинного государства. И сейчас он политику именно глубинного государства, антироссийскую, очень жестко реализует. Даже жестче, чем и Шольц. Шольц-то он был мягче в самом-то деле. А этот вот уже там все, ну, Таурус пока еще не поставляют, слава богу, но он там как бы вообще там лютует в самом-то деле. С точки зрения, вот если смотреть немецкий контекст, он, конечно, там явно там лютует. Вот. И, соответственно, фишка в том, что Мерц работал в такой интересной организации, как и могущественной, как BlackRock. BlackRock, она обладает там огромными финансовыми вообще активами. Понятно, что там финансы, акции различные там и так далее. И более того, кроме этого, они еще и управляют там большими финансами там, от других институтов финансовых. Так что это такая вот спрут BlackRock был создан, соответственно, под патронажем того самого глубинного государства. Так что мозаика очень легко и просто складывается. То есть, соответственно, пришел Мерц, вообще как бы человек, который вот очевидным образом связан с глубинным государством, на него работает, совсем не на Германию, против России, что-то там он с Трампом еще что-то пытался там что-то
вставить свои 3 слова, что с Россией там договариваться не надо и так далее. Ну, то есть, как бы, поэтому... Так что, как бы, вот, я про то именно, что вот та самая моя определенная концепция о борьбе Трампа с глубинным государством и с глобальной транснациональной вот этой системой от глобалистов, его, соответственно, какая-то партнерство, скажем так, партнерские отношения с Путиным, с Россией, то есть вот то, что я объяснял уже давно, оно вот как бы здесь и появляется, проявляется, так что проблема еще в чем, ну вот тоже сегодня там обсуждение было, и люди объясняли, что вот сейчас там какие-то идут, какое-то такое движение, движники там туда-сюда, да не только сейчас, это и вот как Трамп пришел к власти, так это все и началось, какое-то броуновское движение, идеи и так далее. Вот, там что-то там украинская делегация, там что-то куда-то опять в Америку едет, там туда едут, сюда едут, там что-то пытаются, там это, фишка в том, что они пытаются как-то, да, переломить то, что вот эти вот, как сказать-то, вектор сломать, переломить тенденцию, о которой договорились Путин и Трамп. Ну, это как бы, в принципе, достаточно очевидно. Я вот тоже с этим согласен с экспертами, потому что, ну да, то есть они всячески хотят это как-то изменить в свою сторону, чтобы там опять на Россию, против России все оборачивалось. Однако, как сегодня один эксперт объяснял, ну как бы, что вы хотите? Вот Трамп договорился с Путиным. 2 супердержавы, 2 больших там сильных президента. И что, он будет звонить Путину и говорить там, вот Зеленский на это не идет, а предлагает вот немножко по-другому, что ли? Ну нет, конечно. То есть, если 2 президента о чем-то договорились, то они это будут делать. Ну, такая вот уверенность есть. А с Европой, ну, как-то будут работать, как бы, со всеми этими делами. Так, ну, ладно, что, уже на этом, наверное, можно уже заканчивать. Товарищ пришел такой, молодец, взял, поджег собранные вот эти деревяшечки. Там один товарищ грабельками грабил это, кучку насобирал. Мелодич пришел, поджег все. Такой молодец. Ну, как-то так, то есть там мусор всякий, пластик, камни, то есть, ну, человек, наверное, я его постоянно здесь вижу, ну, честно говоря, как-то не одобряю такой подход, сжечь мусор, скажем так, ну, наверное, человек очень интеллектуален. Ну, не важно, ладно, все, всем до свидания, спокойной ночи и мирного неба над головой. Пока.